Всем привет! Начало декабря. Зимы у нас нет, то небольшой минус, то плюс. Снега нет. Но мы будем украшать свои квартиры, дома, так как настроения на улице никакого. Надо, чтобы дома было уютно, тепло и хорошо. Ну вот, я начинаю потихонечку, вы уже знаете. Вот эта гостиная, она в винтажном каком-то стиле выполнена, это камин. Вот так вот он выглядит. Вот сейчас подойдем поближе и рассмотрим все поподробнее. Вот как я украшала. Значит, есть центр камина, да, вот здесь у меня стоит такой комодик винтажный, на нем вот такая дама, два старинных подсвечника, вот такую вот раму я делала, это самая большая там такая рама, и вот от него отходят две елочки. Я их тоже делала сама в кашпо. Такие две небольшие елочки. Если все покупать, можно разориться на самом деле. Поэтому я много делаю, что сама. Так, две елки по бокам. Дальше идут две свечи, опять же, на таких подсвечниках. Вот одна, вот вторая. И дальше два идут больших подсвечника. Уже как бы с такими, как вам сказать, сейчас я поближе все покажу. Вот такие вот композиции. Ну, вот тут с такой птичкой. Шишечки, какие-то веточки, какие-то цветочки. Вот даже есть засушенная роза. Вот это такая композиция новогодняя. И вот здесь вторая. Тут в основном шишки, немножко цветов. Вот даже видите, воробей тут у меня в шляпе сидит. Вот такая композиция. Вот, что дальше? Ну вот сейчас я покажу. Вот так вот это смотрится. Это поверх камина. Дальше, значит, идет гирлянда. Подсветки я в этот раз не делала, потому что подсветка в других местах много. Ну вот гирлянду я тоже украсила белым, какой-то бордовой гамме. Ну вот это опять же центр. И вот отходят тут, значит, белые какие-то веточки. Сейчас я покажу бордовые. Вот такие вот декоративные разные штучки. Вот она, вот тут белые шары. Вот так вот. Все тоже попарно в разных местах. Главное найти центр, а дальше украшать как бы что с одной стороны, то и с другой. Дальше идет там ангелочек, опять две свечи. Потом я вот шила такую декоративную подушку. Нашла кусок бархата. Старинного такого, старинного, собака на колени. Собака залезла на колени, мешает. Вот старинный такой бархат. Шила подушку, несколько новогодних игрушек, потом покажу. Вот сейчас покажу. Куколка ватная у меня. Решила ее тоже в бордовом таком наряде. Ой, сделать лило. Вот. Значит, дальше идет пуфик. Беленький такой. И лило. Клетка с птичкой. И, наконец, Дедушка Мороз, принеси нам счастья, здоровья и всего хорошего. Ну, вот так вот.
Такое вот у нас оформление. Оформление камина. Вот, показывайте вы, как оформляете, что делаете. Так как время летит незаметно, я не хочу перед самым Новым годом бегать, все украшать. Я хочу перед Новым годом немножко расслабиться, немножечко отдохнуть перед самым Новым годом. Вот такие вот у меня поделки, украшалки. Делитесь со мной. Я смотрю ваши видео, и мне очень интересно, как вы украшаете свой дом, что делаете. Мы делаем только для себя, для своего настроения. Все-таки, когда красиво, тогда, не знаю, мне даже в душе спокойнее, когда у меня все оформлено и красиво. Ну вот, девчонки, на этом, наверное, все. Пока-пока. До скорых встреч. Пока.